нам в Индии придется рождаться, это искон. So you don't have to take birth in. Поэтому не обязательно нужно рождаться в Индии. Take birth in Siberia. Можете в Сибири родиться. Wherever there's devotees everywhere. Преданные сейчас везде. There's devotees in Tasmania, Siberia, everywhere there's В devotees. Танзании есть преданные, в Сибири есть преданные. And that's all we want is devotees. Это все, чего мы хотим, как преданные. That's the prayer of the devotee. Take birth in a devotee family. Такова молитва преданного. Если придется рождаться, то в семье преданных. When I was here last, I was speaking about Prabhupada's family. Как-то я рассказывал о семье Прабхупады. He expressed so much love of his parents. Он столько любви выражал по отношению к своим родителям. And how much his parents loved him. Рассказывал, как его родители любили его. He thanked his father so much. Он всегда так благодарил своего отца. He told one story when I was giving him massage at evening time. Однажды я вечером делал массаж Шриле Прабхупаде, он рассказал одну такую историю. So Prabhupada, as a child, of course, we know he never ate chapatis. И, будучи ребенком, Шрила Прабхупада ни разу не пробовал чапати. He had puris. У них были только пури. All through his life, into his household life, he would never eat chapatis. He thought they were third class. За всю свою жизнь, как домохозяин, он ни разу не пробовал чапати, потому что это пища для бедняков. So one evening, as a young boy, he told his mother, "I want puris, puffed rice." Но Шрила Прабхупаду не так просто было сломить. So he said, "No, I want Он puris." сказал, нет, я хочу пури. He's telling me this as I'm massaging. Я делаю массаж, а Прабхупада мне рассказывает. So then again, mother says no. Мама сказала нет. So, I want puris. Сказал, хочу пури. He said, and my father said, if he wants puris, you give him puris. Мой папа говорил, если он хочет пури, давайте ему пури. And he looked at me and he said, perhaps my father knew. И Шрила Прабхупада сказал, ну, наверное, мой отец знал об этом. He said that to me 2 occasions. Perhaps my father knew. Он говорил мне это в 2 случаях, что вот, возможно, мой отец знал об этом. So Prabhupada, very small way, says 2 things, 1 statement. He's saying a couple of things here. И здесь вот в этом одном коротком утверждении он 2 вещи важные говорит. He's admitting who he is, what he's doing. He's admitting he's the person empowered to spread Krishna consciousness Он all around личность, the world. уполномочена распространять сознание Кришны по всему миру. Because he's saying, perhaps my father knew that he is that person. И он поэтому отмечал, что, вероятно, мой отец догадывался о том, что я буду делать. And he's saying, because he knew, he gave me everything I wanted. Поскольку он знал это, он давал мне все, что я просил. Right? Every story, whatever Prabhupada wanted, Prabhupada got. Все, что Шрила Прабхупада хотел, он все получал. That same night, he was remembering his childhood. He was remembering very early. И тем вечером Шрила Прабхупада вспоминал свое детство. So he also told how he acquired his guns. Также он рассказал, как ему достались 2 пистолета. Prabhupada liked to talk about his childhood. Шриле Прабхупаде нравилось вспоминать детство. That means he had a very nice childhood. He would talk about it very sweetly. Это значит, что у него было очень хорошее детство. Он с такой сладостью вспоминал его. He said everything he taught us, he was doing as a child. Шрила Прабхупада сказал, что все, чему он сейчас обучает нас, он делал это сам в детстве. Think of that. Everything he showed us, deity worship. Все, что он нас научил, поклонение с самого детства. He said he added 1 item.
he added one thing. Но он добавил одну вещь, которой не было в детстве. There was only one thing that he wasn't doing as a child. Была только одна вещь, которую он нас учил, но которую он еще в детстве не делал. He gave us all the books. Он дал нам книги. Imagine, otherwise he was just showing us how he lived as a devotee child. He had his deities. И все остальное, чему он нас учил, он сам это делал в детстве, у него были божества. So he said he would go shopping with his father. He told a few stories. He would go out to the shops with his father. Пару историй он рассказал, как он ходил по магазинам с папой. So he said the one day they were out, then he saw the toy guns. Однажды они вышли на рынок, и Шрила Прабхупада увидел детские пистолеты игрушечные. So immediately told his father, I want a gun. И он сразу сказал папе: давай пистолет. His father got him a gun. Отец купил ему пистолет. He said, I had the gun. He said, then I looked at my other hand. He said, I didn't have a gun. He said, I had to have a gun for both hands. И он посмотрел, отец купил ему один пистолет, он посмотрел на него и сказал: а для второй-то руки у меня нет пистолета. So he told his father, I want another gun. Он сказал отцу: давай еще один пистолет. But his father said, no. He said, you have a gun. One's enough. И отец сказал: у тебя уже один есть, зачем тебе еще? Prabhupada liked guns. Прабхупаде нравились пистолеты, Two guns. чтобы два сразу He было. wanted another gun. И он требовал второй пистолет. But his father wouldn't get it for him. Even his father wouldn't do it. Но тут даже отец не вдохновился ему второй пистолет покупать. So he told me, he said, I lay down on the ground Тогда Прабхупада рассказывает: я лег на землю, and I banged my head. начал стучать руками, ногами. He said, and my father got me the gun. Тогда отец купил мне второй пистолет. He said, you see this scar? Видишь этот шрам, сказал он He мне. had a little scar on his forehead. У него был на лбу небольшой шрам. He said, it's from that time. Он сказал: это вот с тех времен. So apparently he banged his head on the ground very hard. То есть он не просто руками, ногами, он головой бился о землю. So now you can understand, Prabhupada, if he wanted something, he had to have it. Поэтому теперь вы можете понять, если Прабхупада чего-то хотел, он этого добивался. It's that kind of determination we require. Такая решимость нужна и нам. So then he had both guns. Так у него было два пистолета. So I was talking about Paramahamsa Swami. Я начал рассказывать о Парамахамсе с вами. We became very good friends. Мы подружились. We were about the same age. He was the first person to join me that wasn't much older than I was. И мы были почти ровесниками. Все остальные, кто в то время присоединялся, были гораздо старше. So when he became sannyas back in Vrindavan in 72, some of the other candidates, they complained that he was getting sannyas. И в 1972 году, когда он все-таки решил получать саньясу, остальные кандидаты начали жаловаться Шриле Прабхупаде, почему он получает саньясу. I said no one knew who he was. Никто даже не знал, кто это такой. Some of the other people getting sannyasas, Guru Kripa, Yasoda Nandan, everyone knew who they were. А два других были Гуру Крипа и Яшодананда, их-то все знали. So some of the sannyasis were, the candidates, they were saying, who are these people? They don't know any slokas, they don't give classes, how can they get sannyas? И они начали жаловаться. Вот эти двое, они не знают ни шлок, лекции не дают, как им саньясу-то. But Prabhupada empowered them. Но Шрила Прабхупада уполномочил их. And they were successful И они after they left Vrindavan. достигли успеха, когда уехали из Вриндавана. So now a year later, Paramahamsa Swami became Prabhupada's secretary. Год спустя Парамахамса с вами стал секретарем Прабхупады.
I was a servant. А я также оставался слугой. So we got to know each other very well. Мы хорошо с ним познакомились. And we had a nice time around the world a lot. Usually twice a year you would go around the world with Prabhupada. Обычно за год мы 2 раза с Прабхупадой объезжали земной шар. So it was very exciting. Это было очень здорово. It was very ecstatic. Очень экстатично. It was very difficult. Но очень трудно. Because you had no schedule. Расписания не было. Prabhupada had a perfect schedule everywhere he went. У Прабхупады было совершенное расписание, куда бы он ни приехал. But we had a difficult time maintaining schedules. Но у нас были большие сложности с поддержанием расписания. So Paramahamsa and I, our natures were similar. И у нас была похожая природа у меня и Парамахамсы. So we started, as we were traveling around the different temples, wherever there was kirtan, which was everywhere with Prabhupada, there's always wonderful kirtan. И куда бы мы ни приезжали, Шрилу Прабхупаду всегда встречали киртаном. But sometimes he would be on one side of the Vyasasana, I would be on the other. He would play mridanga, I would play kartals. Иногда мы садились по разные стороны от Вьясасаны Прабхупады, он играл на вриданге, я на караталах. Well, while the kirtan was going on, sometimes we'd just look at the devotees in the room. Но во время киртана мы иногда смотрели на преданных в аудитории. To see who had the most ecstatic facial expression. Чтобы увидеть, у кого самое экстатичное выражение лица. This is what we did, and we would look. So he'd go, and I'd go. Он играл на вриданге, и тут он показывал, вот смотри, смотри. Я играл на караталах, и тоже показывал, смотри. And then we just laugh. И мы просто хохотали. It was very peculiar, but it was going on for some time. Это было такое немного как юмор, но это продолжалось в течение какого-то времени. It's what you do when you travel with a pure devotee. Вот что происходит, когда вы путешествуете с чистым преданным. So that was our relationship. I'm just explaining. Таковы были наши взаимоотношения, я просто рассказываю об этом. So now one day I'm giving Prabhupada massage. И однажды я делаю Прабхупаде массаж. This is Mexico City. Город Мексика. And Prabhupada's outside on a veranda. Шрила Прабхупада любил принимать массаж на веранде, на воздухе. So I'm behind him and I'm rubbing his back. Я сижу за его спиной и массирую его спину. So the massage lasted almost 2 hours. Обычно массаж продолжался 2 часа. And very often the secretary would come in and ask questions. За это время заходил секретарь, задавал вопросы. He would read the letters to Prabhupada. Зачитывал письма Прабхупаде. Prabhupada would give dictation. Шрила Прабхупада надиктовывал ответы. So while I'm rubbing Prabhupada's back, Paramahamsa comes into the room. И вот я массирую спину Прабхупады, и заходит Парамахамса. Onto the veranda. He was tall, taller than me, like 6 foot tall. И он был повыше меня, где-то 6 футов ростом. A round face, У него было такое круглое лицо, like the moon. как луна. So he came in and he just offered obeisances and sat up. И вот он заходит, падает в поклоне и садится. And I'm directly behind Prabhupada. А я прямо за спиной And Прабхупады. he's right there. Paramahamsa's right there. А Парамахамса вот так сидит, перед лицом Прабхупады. So I just looked at him Я смотрю на него, and I started laughing, начинаю смеяться. just looking at his face. Просто глядя на его лицо. And then he started laughing. Потом он начинает смеяться. We're right in front of Prabhupada. И вот мы прямо рядом с Прабхупадой. And we're laughing out loud. И мы хохочем очень громко. So that when he started laughing, I lost it. And I just started laughing and laughing. And I'm trying to massage Prabhupada. И когда он уже начал смеяться, и меня просто начало разбирать от смеха, и я пытаюсь массировать Прабхупаду. So now we're both laughing uncontrollably. И мы уже хохочем бесконтрольно. And then, И я при этом еще пытаюсь массировать. and Prabhupada goes, "What's so funny?" Шрила Прабхупада спрашивает, что там смешного? And he
laughing immediately. Мы сразу же прекратили свой хохот. It wasn't anything funny. We were just laughing. Просто не было никакой причины для смеха, но мы хохотали. So I'm rubbing Prabhupada. Вот я уже серьезно массирую And I'm Прабхупаду. looking at my godbrother Paramahamsa. Смотрю на духовного брата Парамахамсу. And he's the secretary. А он секретарь Прабхупады. And he's a son. What's so funny? Можно сказать. So I'm behind. I said, Prabhupada, sometimes I just see Paramahamsa and he makes me laugh. Я говорю тогда сам. Прабхупада, я иногда, когда вижу Парамахамсу, его вид меня смешит. Prabhupada said, laughing is a Vaishnava activity. И Шрила Прабхупада отвечает, да, смех – это вайшнавская деятельность. But now no one's laughing. Но в этот момент уже никто не смеется. Я массирую Прабхупаду. And Prabhupada starts talking. И тогда Прабхупада начинает говорить. So Paramahamsa is still sitting right there. Парамахамса сидит прямо перед ним. And Prabhupada said, when I was young, my father and I, we would go for walks. Когда я был молодым, говорит Прабхупада, я с отцом ходил на прогулки. Again, you always hear Prabhupada with his father. Очень часто можно было слышать, как Прабхупада был с отцом. Very sweet. Были сладкие He said, отношения. so we go for morning walk and we would go along the Ganga. И мы ходили на утреннюю прогулку и прогуливались вдоль Ганги. And I'm massaging, always doing service. И я массирую Шрилу Прабхупаду всегда в служении. And he said, my father very often, he would give in charity to the Paramahamsas. И мой отец частенько раздавал пожертвования Парамахамсам. We know they would come to his door, he would give them something and say, you please bless my son to become a servant of Srimati Radharani. И это известная история, он всегда давал милостыню и говорил, благословите моего сына, чтобы он стал служанкой Радхарани. That was his father's prayer. Такова была молитва его отца. He certainly foremost servant of Srimati Radharani. Конечно же, Шрила Прабхупада – это величайший слуга Шримати Радхарани. So the Prabhupada kept saying, yes, he would go, he would give things. He said on the Ganga, so many Paramahamsas, they're sitting there. И Шрила Прабхупада начал вспоминать, там столько Парамахамс было на берегу Ганги. And we're both just listening to this story, came out of nowhere. И мы слушаем эту историю, которая непонятно вообще откуда взялась. And Prabhupada continued, he said, yes, me and my father. He said, and sometimes my father would give them ganja. И иногда, говорит Прабхупада, мой отец давал им ганджу. Now we're both, I'm rubbing the Parma, we're looking at each other. What's Prabhupada talking about? И мы смотрим друг на друга с Парамахамсой, о чем Шрила Прабхупада говорит, как это он давал ему. He said, yes. He said, sometimes my father would give the Paramahamsas ganja. Да, он говорит, иногда мой отец давал Парамахамсам ганджу. But not you, Paramahamsa. Но не тебе, Парамахамса. And then Prabhupada started laughing and laughing and laughing and slapping his knee and И Шрила Прабхупада he просто laughed more than both of us put together. разразился от смеха, он хлопал себя по ногам и просто хохотал больше, чем мы два вместе взятых. You have to see the whole thing Prabhupada just did. Нужно смотреть на эту картину в целом, все, что сделал Прабхупада. Prabhupada never called anyone a Paramahamsa. До этого Прабхупада никого не называл Парамахамсом. These people, he called them so-called sadhus. До этого он всегда говорил так называемые саду. He never used the word Paramahamsa referring to these sadhus. Он никогда не использовал слово Парамахамса в отношении этих саду. But he assembled a joke. Но вот таким образом он собрал шутку. And the punchline was, not you, Paramahamsa, Swami. Итогом этого было сказать, не ты, Парамахамса, с вами. Paramahamsa Swami, he remembers the story very well. Парамахамса с вами долго вспоминал эту историю. He said, when I came to ISKCON, he said I had never been on a date with a woman. He'd never been with a girl. Он сказал, что когда он присоединился к движению, он ни разу до этого с девушками не встречался. He was a brahmachari.
был с рождения He брамачари. joined the temple as a brahmachari. He was celibate student. Он был, сдержался ребят, учеником был. He said, but when he came to the temple, he had one attachment. Но у него оставалась одна привязанность, когда он пришел в храм. Ganja. Ганджа, Marijuana. So марихуана. Prabhupada knew. И Прабхупада это хорошо знал. So in one story, Prabhupada, he ticked off so many things, so many little... Также он сказал, что смеяться это дело. А нас, You silly, we're laughing at nothing, but he showed us how to laugh. Prabhupada. мы смеялись-то попусту, а он показал, как нужно смеяться. So I said, you never knew what he would do, how he would respond. Поэтому невозможно было предугадать, как дальше себя поведет Шрила Прабхупада, как он ответит на ваш вопрос или предложение. Paramahamsa, he was very sweet. Парамахамса был очень сладким. He was so happy when he became Prabhupada's secretary. Он был так счастлив, когда стал секретарем Прабхупады. I told you when he got sannyas in 1972, some of them were complaining. He doesn't know Shastra, he can't quote slokas, he can't chant slokas. Помните, как я сказал, что когда он принимал саньясу, все жаловались, да он шлок не знает, он лекции не дает. But now it was 2 years later. И вот прошло 2 года. And it's just by magic you become Prabhupada's servant as secretary. It just happens. И просто свершилось чудо, он стал секретарем Прабхупады. It's not something anyone ever arranges, it just happens. Это никто никогда не организовывал, это вот происходило само собой. You say it's being in the right place at the right time. Нужно было в нужное время оказаться в нужном месте. So now, by magic, he's Prabhupada's И secretary. вот каким-то чудом он стал секретарем Прабхупады. So always the process was Prabhupada would ring the bell, И Шрила Прабхупада всегда пользовался колокольчиком, чтобы звать своих слуг. I would answer. Я обычно отвечал. So he said, get Paramahamsa Swami. Шрила Прабхупада сказал, позови мне Парамахамсу с вами. So this is Paramahamsa's first time going into Prabhupada's room as his secretary. И вот он только стал секретарем, и он первый раз будет заходить в комнату Прабхупады. Ecstasy, we would feel. Это был просто экстаз, такие ощущения. Anxiety, Также беспокойство, all kinds of emotions. столько эмоций. So he goes into Prabhupada's room and he does Dandavat. И вот он заходит в комнату Прабхупады и делает дандават. And now he knows lots of slokas he's chanting. And then he's down there offering prayers to И Prabhupada. сейчас он выучил уже много шлок, и он все это цитирует, предлагая Прабхупаде. So then the next time rings the bell, same thing. Второй раз Прабхупада звонит, повторяется то же самое. So then the third time, И вот уже 3-й раз. we say everything happens in threes. Все должно 3 раза It произойти. doesn't go past the third time. Но 3-й раз не прошел. So the third time, Paramahamsa comes in the room and he plops. Krishna. Парамахамса заходит в комнату, падает в дандават и начинает произносить молитвы. He starts more prayers. Еще молитвы. And Prabhupada says, sit up. Прабхупада говорит, сядь. How are we going to get anything done with you lying on the floor? Что мы сможем с тобой сделать, если ты на полу будешь валяться? Prabhupada liked practical service. Шрила Прабхупада очень любил практическое служение. So yes, that was our Paramahamsa. We got in other trouble together as well. Еще раз мы с ним попали в трудную ситуацию. In Juhu. Это было в Джугу. Juhu is always hot, В Джугу всегда жарко. but in the summertime it's very, very hot and humid. Но летом просто это переходит всякие пределы, эта жара. And there was a special thing that happened in Juhu. И произошла очень особая вещь в Джугу. I would give Prabhupada massage. Я делал, как обычно, массаж Прабхупаде. So in India, I didn't have to cook. В Индии мне не нужно было готовить. So after I gave him massage, there was an hour of time. И после того, как я сделал ему массаж, остался час времени. Because Palika cooked, she served him, and then Prabhupada took
a nap. В это время поваром была Полика, она готовила, раздавала. Otherwise, my duty was to be in my room 24 hours a day. Я мог в это время отсутствовать, а иначе моя обязанность была 24 часа в сутки быть под дверью. Did I tell you that? Я вам рассказывал, When I went to Mongol Arctic? когда я пошел на Монголарти однажды. Because I was with Prabhupada more than 2 years. Я уже был с Прабхупадой больше 2 лет. And I never went to Mongol Arctic. И ни разу за это время не... Мое служение было сидеть в комнате в Лос-Анджелесе. So I developed some friendships with some god brothers. Я с некоторыми духовными братьями развил отношения, дружбу. And they kept telling me, come to Mongol Arctic. Они продолжали мне говорить, приходи на Монголарти. I said, Prabhupada, I have to be up there in my room. Я сказал, нет, это моя обязанность сидеть в комнате, ждать сигнала Прабхупады. So this is Los Angeles in 1973 when Prabhupada was there at the temple. И это был 73-й год в Лос-Анджелесе, когда там был Прабхупада. So there's almost 200 devotees there. Там было около 200 преданных. Ecstatic kirtans. Экстатичные And киртаны. they're saying, come to Mongol Arctic. Они все время меня звали, приходи на Монголарти. They said, does Prabhupada call you at 4:30 in the morning? Что, Прабхупада тебя как-то вызывают в 4:30 утра? No. Я сказал, нет. So I said, okay, tomorrow morning. Я сказал, ладно, завтра утром приду. So I went to Mongol Arctic. Я пошел на Монголарти. So after 10 minutes, I get a tap on the shoulder. Через 10 минут у меня удар по плечу. It's Prajumna, the Sanskrit editor. Это Прадюмна, секретарь, редактор санскрита. We had, there are different mantras. We have the Hare Krishna mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Prabhupada's entourage, we had a mantra sometimes that we would say. И у нас есть наша главная мантра, Харе Кришна мантра, но у окружения Прабхупады была также своя мантра. So Prajumna tapped me on the shoulder in the temple room. Стучит по моему плечу в алтарной комнате. And he said the mantra. И произносит мантру. Prabhupada wants to see you and he's really mad. Прабхупада хочет увидеть тебя, и он очень зол. That's the mantra. Такая была мантра. And whoever said it very happily. И любой, кто произносил эту мантру, делал это с большим счастьем. Because Prabhupada's mad at you, he's not mad at me. Потому что Прабхупада злится на тебя, не на меня. I use the word mad. Mad is not proper English, but it's what we said. Мы использовали слово «сумасшедший». Прабхупада сходит с ума. Ну, неправильное слово, но мы его использовали в то время. So I knew what was going to happen. Я знал уже, что сейчас будет. So I ran upstairs, run into Prabhupada's room and offering obeisances. Я бежал буквально в комнату Прабхупады, предложил поклоны. And while your head's on the ground, he's already yelling at you. Еще голова моя на полу, он уже орет на меня. Where have you been? Ты где был? I've been ringing this bell for hours. Я уже часами звоню в колокольчик. Hours. Часами. Maybe 5 minutes. Может быть, 5 минут прошло, как я ушел. I said, Prabhupada, I went to Mongol Arctic. Я говорю, Прабхупад, я на Монголарти пошел. You have no business going to Mongol Arctic. Прабхупада сказал, тебе нет там никакого дела на этом Монголарте. He said, you have to be in your room Должен быть 24 в hours. своей комнате 24 часа в сутки. He said, what if I need something? А если мне что-то понадобится? I said, yes, Я Prabhupada. сказал, да, Прабхупад. It was the only time he ever rang the bell at that time of the morning. Это был единственный раз, когда Шрила Прабхупада в это время зазвонил в колокольчик. He knew I wasn't there. Он знал, что меня нету. He could feel me, Prabhupada. Шрила Прабхупада мог меня чувствовать. So I said, I'm the only devotee ever that was in Maya for going to Mongol Arctic. Я был единственный преданный, который попал в Майю из-за того, что сходил на Монголарти. I was in Maya. Я был в Майе. Who can be in Maya going to Mongol Arctic? Кто может быть в Майе, находясь на Монголарти? Я. Everyone else, we're in Maya when we don't go to Mongol Arctic. Then you're in Maya.
Остальные в мае, когда не ходят на Мангаларати. But you have to see everything is personal. Но все нужно рассматривать в личном порядке. We're not just following rituals. We're trying to serve Krishna. Мы не последователи ритуалов, мы хотим служить Кришне. And we have to understand what that service is. Мы должны понять, какое у нас служение. And it changes И оно может меняться as we go through our life. в течение нашей жизни. Sometimes I say how Prabhupada, the people in his entourage, mostly they were all grahastas. Очень часто было так, что все люди в окружении Прабхупады были грехасти. Дети. В течение 2 лет путешествовать с Прабхупадой, и он за это время ни разу не говорил, он должен вернуться к семье, там, о детях позаботиться. No one had understood that how Prabhupada did, how our sacrifices guaranteed us our future. Никто в то время не мог понять, как наши жертвы гарантируют наше будущее. So many devotees sacrifice very much for Prabhupada. Столько преданных пошли на такие жертвы ради Прабхупады. And he knew it. И он знал это. But he also knew it was an emergency situation. Но также он знал, что это чрезвычайная ситуация. He knew that his time was limited. Он знал, что его время ограничено. And if he didn't do it, no one was going to do it. И если он этого не сделает, того, что он сейчас делает, то никто этого не сделает. Okay, well, I've told you already how much I didn't like India. Я уже вам рассказывал, как нам не нравилась Индия. So after being with Prabhupada for 2 years, И вот я с Прабхупадой уже 2 года, Prabhupada came back to the US. и что Прабхупада вернулся в Америку. And I spoke with Nanda Kumar. И я начал беседовать с Нанда Кумаром. Nanda Kumar, he was Prabhupada's servant before me. Нанда Кумар был слугой Прабхупады до меня. Prabhupada said he was expert. Что Прабхупада говорил, что он был просто экспертом. And Nanda Kumar liked India. И Нанда Кумару Индия нравилась. And I liked the West. А мне нравился Запад. So we thought we had a solution. И мы подумали, что у нас есть решение. When Prabhupada goes to India, you serve him. When he's in the West, I'll serve him. Когда Прабхупада едет в Индию, ты Нанда Кумар будешь ему служить. Когда он едет на Запад, я ему буду служить. So this we spoke amongst ourselves, just him and I. Так мы между собой беседовали, я и он. And now Prabhupada's traveling from Caracas to Miami to Atlanta. И это перелет был из Каракаса в Венесуэле, в Майами во Флориде, и затем в Атланту. So after Atlanta, he's going to go to Dallas, and then he's going to start heading to India. И оттуда Шрила Прабхупада должен был переместиться в Даллас, и уже оттуда в Индию. So this is in the back of my mind. In the next week or 2, we have to switch. И это оставалось несколько недель в моем уме, что мы должны будем поменяться. So now we come to Miami Temple. И вот мы приезжаем в храм Майами. I'm Prabhupada's servant. Я слуга Прабхупады. I'm Grahasta. I have a wife and I have a child now that's 6 months old. Я грехаста, у меня ребенку 6 месяцев. So I'm thinking in the next month I'm going to be with my family. Я размышляю, что в следующем месяце я навещу свою семью. So now we arrive at Miami and Prabhupada's staying in a nice cottage. Мы прибываем в Майами, Шрила Прабхупада останавливается в хорошем коттедже. And I open the door, Prabhupada walks in the door and I have the bags and I walk in behind him. Я открываю дверь, Прабхупада заходит, я захожу за ним с 2 чемоданами. And Prabhupada stops. И тут Прабхупада останавливается. He's looking at a painting on the wall. И он смотрит на картину на стене. It's from Bhagavad Gita. Это была картина из Бхагавад-гиты. And Krishna and Arjuna. Кришна с Арджуной. And Arjuna's like this. И Арджуна вот так держит руку. You know that painting? Такая вот картина была. And Prabhupada stops right in front of it. И Шрила Прабхупада останавливается прямо напротив нее. I put the bags down. Я ставлю чемоданы, So he looks at the painting. смотрит на картину, He looks at me. потом на меня.
He said, I like this painting very much. И он говорит, мне очень нравится эта картина. Me not thinking anything, never thinking anything. Чтобы я ни о чем не думал. And why, Prabhupada? Я спрашиваю, почему Прабхупада? Oh, he said, this is very nice. Что Прабхупада говорит, это очень хорошая картина. He said, Arjun, he's in so much anxiety. Посмотри, Арджуна в таком беспокойстве. Krishna is telling him, you have to kill your relatives. Кришна говорит ему, ты должен убить своих родственников. And your friends, you have to kill them all. Своих друзей ты всех должен убить. And then he looks at me. Потом он смотрит на меня. He said, what to speak of leaving your family? If Krishna, he was telling me Очень экстремальным примером. to speak of leaving your family. If Krishna wants, you'll kill them for Krishna's pleasure. Прабхупада говорит, что уж говорить о том, чтобы оставить семью. Если Кришна захочет, что ты убил семью, ты должен сделать это для его удовольствия. He didn't say anything else after that. После этого Прабхупада больше ничего не комментировал. And it's always how he preached to me. Вот так он мне He проповедовал. never preached directly to me because he knew I would never do anything he said. Он никогда I was always doing something else. Он никогда не говорил мне прямо, потому что если он мне что-то прямо говорил, то я делал наоборот. The reason he didn't give direct orders is so you don't make an offense to a direct order. Почему он не давал прямого указания? Потому что если он дает прямое указание, а вы не делаете, это оскорбление. You have to understand the level of compassion of Prabhupada. Представьте себе уровень сострадания Прабхупады. I know I was efficient as a servant. I was good. Я знаю, что когда я был слугой Прабхупады, я действовал достаточно хорошо. And he told me, he said, I don't like to change my servants. И он говорил мне не нравится менять своих слуг. So even though he said all that at that time, I had no idea he was telling me what I'm supposed to do. И хотя он мне все это рассказывал, я в то время не мог понять, что это касается того, что я должен буду делать. And no one here is being advised to kill your family members or even leave your family members. И здесь мы никому не советуем бросать своих родственников или еще даже убивать их. First time I told the story was in the Ukraine, like 6,000 people. Первый раз я эту историю рассказывал на украинском фестивале в присутствии 6000 человек. Niranjan Swami got an anxiety. И Раджана Свами забеспокоился. He said, you have to explain to them not to kill anyone. Ты должен им теперь объяснить, что они не должны никого убивать. But while Prabhupada was here, he saw that separation was nothing in comparison to what could be done, what I should do. И что Прабхупада этой историей подчеркнул, что вот, разлука с родственником это ничто по сравнению с тем, что я мог бы сделать. So he had us make those sacrifices. Он вдохновлял нас идти на жертвы. Mine was a little one. Some made very great sacrifices for Prabhupada. Некоторые преданные пошли на огромные жертвы для Прабхупады. We know here in Vrindavan, we know one of the main contributors was Guru Kripa Maharaj. Как, например, главным, кто собрал пожертвования на строительство этого храма Кришны Баларама, был Гуру Крипа Махарадж. Prabhupada told him, he said, you're working hard to build this temple. Шрила Прабхупада ему сказал, ты так тяжело трудишься, чтобы построить этот храм. He said, while you're building this, he said, your home is being built in Goloka Vrindavan. И пока ты строишь этот храм здесь, для тебя уже строится дом на Галока Вриндаване. So we're giving up a little bit. Поэтому мы отрекались совсем немного. But we get so much in return. Но сколько мы получили в ответ? Any questions so far? Возникли ли какие-нибудь вопросы на данный момент? Who was the third sannyasi in Vrindavan? Кто был третий саньяси, который получал саньясу в Вриндаване? Guru Kripa Yasodananda, Parvajacharya and Paramahamsa, and I think maybe even Satsvarupa at that time. Or Rupanuga. Парамахамса, Парамахамса был. Could have been. Или, может быть, Лаканат с вами, точно не помню.
Еще вопрос? Hare Krishna. Харе Кришна, спасибо большое. Скажите, пожалуйста, а как вы поменялись со следующим слугой Шрилы Прабхупады? Как это произошло? How did it happen that next servant came after you? There was some months in between where there practically wasn't a designated servant. Были некоторые месяцы, когда я не был таким вот назначенным слугой. I left in like July of 75. Я отошел от этого служения в июле 75-го года. And it was at the end of the year that Hari Sari was here in Vrindavan when Prabhupada came, and he gradually worked his way into the И это был position. уже конец 75-го года. Never talked about the monkeys, did I? И в то время сюда приехали Ямуна и Гурудас. They were here for a long time. Они здесь были долгое время. And one thing, if you're observant, you'll see that families stay in the same places most of the time, all the families. Обычно семьи живут в одном месте, как правило. Monkey families as well. If you go here, you'll see it's the same group of monkeys in each place. И это касается и семей обезьян. Они, как правило, живут в одном и том же месте. Вы можете понаблюдать за ними. You have the monkeys that stay at MVP, some of them stay at the guest house. You know, they have their places. То есть есть обезьяны, которые, например, в МВТ базируются. Есть обезьяны, которые в гестхаусе, в Кришнабаларам Мандире базируются. So at Radha Damodar temple, there was a second floor where there was a residence up there. И в храме Радхи Дамодара был второй этаж, там тоже была квартира. So Jamuna and Gurudas, they lived there. Ямуна и Гурудас жили там. And they started to name the monkeys. Они стали давать имена обезьянам. And they named them with the names of the devotees from the San Francisco temple, Они давали им те же имена, что и преданные Сан-Франциско. based on their characteristics. В соответствии с их поведением. So there was one female monkey И была одна самка, that every Tuesday and Thursday at lunchtime she would come to the barred windows and shake them until Jamuna fed her. Приходила по вторникам и четвергам одна обезьяна, которая тросла решетку, пока Ямуна не выходила и не кормила ее. But now they were painting Prabhupada's rooms downstairs, so Prabhupada was staying in the rooms. Но в какой-то момент у Шрилы Прабхупады в комнате шел ремонт, они раскрашивали его стены, поэтому Прабхупада переехал наверх. So it was Tuesday, Наступил вторник. and Jamuna realized that this monkey was going to be there for food, and there was no food in there because Prabhupada was staying there now. И Ямуна вспомнила, что сегодня должна прийти эта обезьяна за едой, а там же Прабхупада, там никакой еды нету. So she climbed up the stairs and she was off to the side. И она забралась по лестнице и начала наблюдать. And she saw Prabhupada talking to the monkey. И она увидела, как Прабхупада разговаривает с этой обезьяной. Speaking. The monkey was speaking. They were speaking in monkey language. Обезьяна говорила, Прабхупада ей отвечала, они говорили на языке обезьяны. So she stayed there because she didn't want to disturb the situation, but she saw it going on. They were actually conversing. И она не хотела беспокоить ситуацию, поэтому оставалась там в укромном месте и наблюдала, как все происходит. So then when they were done, the monkey just left. И когда разговор закончился, обезьяна ушла. So then Jamuna went to Prabhupada. Ямуна подошла к She Прабхупаде. said, Prabhupada, what happened? Она спросила: Прабхупада, что случилось? She said, I saw you talking. Я видела, как вы разговаривали с обезьяной. He said, yes. He said, I told her, don't come back and disturb us anymore. Я сказал ей: больше сюда не приходи, не беспокой нас. And the monkey never came back И again. эта обезьяна больше ни разу не приходила. So these monkeys were residing there. И вот эти обезьяны жили там. So now another day, Другой день. I would massage Prabhupada on the veranda of that roof. It was a veranda. На крыше была веранда, и я там делал массаж Прабхупаде. And we put a bucket of water out in the morning in a metal bucket. Мы ставили металлическое ведро там на крыше.
And by the warmth of the sun, Prabhupada said that was warm enough for bathing. Это ведро согревалось водой, и Шрила Прабхупада говорил, что этой температуры достаточно для омовения. Prabhupada took one bath a day just before lunch. Шрила Прабхупада принимал одно омовение в день перед обедом. His doctor advised him. Так посоветовал ему доктор. He said, no cold water, he said, and wait until it's warmer out. Он сказал Шриле Прабхупаде: никакой холодной воды, и принимайте омовение, когда уже прогревается воздух. This was the doctor. Prabhupada overheard him speaking with Brahmananda. Это тот самый доктор, которого подслушал Шрила Прабхупада, когда тот с Браманандой разговаривал. Back when he was in the hospital at 67. Когда он в 67 году был в больнице. So when he was recovering, the doctor said to Brahmananda, your Swami, he prays too much and doesn't walk enough. Он сказал это о Прабхупаде. To take his bath and to take care of his health. С этого момента Шрила Прабхупада, он выходил на прогулки регулярно и вот омывался вот в определенное время. So I would massage him outside. He would take morning sun. Я массировал его на воздухе, он принимал солнечную ванну. They were some of the things Prabhupada would tell you. He said, morning sun gives you energy. Afternoon sun takes it away. То, что Шрила Прабхупада частенько говорил: утреннее солнце дает энергию, вечернее солнце ее забирает. So after massage, Prabhupada would bathe. После массажа Шрила Прабхупада омывался. So while he bathed, I put his clothing out on the bed. I lay down coat-in, dhoti, kurta. Пока он омывался, я раскладывал свежую одежду, куртан, хоти, купина. So then after that, he would come put all his clothing on. После омовения он заходил, надевал эти одежды, Then he'd sit down behind his desk. садился за столик. And then he had his tilak. Там у него стоял тилок. Prabhupada had a tilak set. У него целый комплект был для того, чтобы тилок уставить. So he had a mirror, a compact, you know, you would open. Такое компактное зеркальце было. It had a carved ivory on the top. Ivory, you know, from the tusk of this mirror. И оправа этого зеркала была из слоновой кости. And when you opened it, was a picture of his Guru Maharaj. А когда вы открывали это зеркало, там было изображение его духовного учителя. And of course the mirror. Ну, конечно же, зеркало. Then there was a little silver bowl. Была серебряная чашечка, The tilak, the chandan would be in the bowl. в которой стоял чандан. Like a ball, like a golf ball. Так, размера с мячик в гольф. And then there was a lota, also about the size of a golf ball, small lota. И маленькая лота такого же размера. So he would sit down and he would take a spoon and put the water in his hand. Он присаживался, брал ложечку, накапывал воду в себе на руку. Then get the ball. Потом брал этот шарик чанданы и размазывал его. Put big spots on the side. И потом ставил такие большие тилоки, такие заметные себе на руки. So this is in Radha Damodar temple. Это было в храме Радха Дамодары. So after it puts his tilak, then he'd sit up, but he always sits straight and he's saying Gayatri. После этого он садился очень прямо и повторял Гайатри. So while that was happening, I opened the door and came into the room. Когда это происходило, я открыл дверь и зашел в комнату. And I offered obeisances. Я предложил поклоны, And I started to sit up. начал подниматься. And Prabhupada took his hand off his thread. He grabbed his ball, chandan, and he threw it right at me. Шрила Прабхупада, хотя он читал Гайатри, он вдруг схватил этот шарик чанданы и швырнул изо всей силы его. It went flying right past my head. Он пролетел прямо рядом со And he's мной. going, monkey, И monkey! начал кричать: обезьяна, обезьяна! He wasn't throwing it at me, he was throwing it, I left the door open. Он бросал не в меня, там, я забыл закрыть дверь, обезьяна залезла. Very bad. Очень плохо. So monkey came in and grabbed his slipper.
И обезьяна схватила его тапочек. So Prabhupada tried to knock him out. Шрила Прабхупада хотел попасть в него, но Prabhupada said monkeys have mystic power. Шрила Прабхупада говорил, что у обезьян мистические So силы. he grabbed the slipper and took off. Схватил этот тапочек и побежал. So it's no different now. Same thing, but now we do the same thing. И сейчас происходит то же самое. But this was Prabhupada. Но это с Прабхупадой случилось. Prabhupada's yelling, rascal, rascal, monkey. Шрила Прабхупада кричал: "Лах, мошенник, ты Gets up. обезьян! He says, come on. Ну-ка иди!" I was my first week in Vrindavan. I had no idea what I was doing. Была моя первая неделя в Вриндаване, я не понимал, что же теперь делать. I was in the middle of a Vrindavan pastime, but I didn't know it. Я оказался в середине этой игры во Вриндаване, но не знал, что там It делать. was just us and the monkeys. Это было просто мы и So we go обезьяны. outside, Мы вышли во дворик, and Prabhupada's and the monkey's up on the roof right above us. и обезьянка сидит на крыше, He довольная, has the slipper in his hand. и в руке держит тапочку. And you know what they do. И знаете, да, что они делают? And Prabhupada's shouting, rascal monkey. Шрила Прабхупады. And I'm trying, and the monkey's playing. You know, they play. Обезьяны, они So играются, he's taunting. показывают. And of course, he wasn't going to give it to me. Конечно, он не собирался мне давать. And Prabhupada brought his cane, and he's swinging his И cane. Прабхупада вынес свою палку, начал размахивать, кричать: "Мошенник, негодяй!" And the whole time, of course, it's nibbling, you know. А тот сидит и жует себе тапочек. He said, go get para. Para is a little sweet ball. Шрила Прабхупада сказал: "Ну-ка принеси мне перу", это такая In сладость. Prabhupada's room, there's always a jar of sweets. Шрила Прабхупады в комнате всегда стояла такая коробочка с сладостями. If you come into Prabhupada's room, when you leave, you get prasad. Чашечка со сладостями, и каждый, кто заходил в его комнату, получал просад. It's one of our principles. Everyone should do that. Это был наш принцип, все должны это делать. Prasadam is involved in everything we do. Просад должен быть везде, где мы что-то So now делаем. he said, go get some para. Прабхупада сказал: "Беги за перой". So now I'm learning for the first time that you have to bargain. И теперь я первый раз учился, как торговаться с этой обезьяной. So I have 3 of them. У меня было 3 перы. Coincidentally, 3 para. Сразу 3 так So случилось. Prabhupada's saying, okay, you offer him the para, you get the slipper. Что Прабхупада сказал: "Ну-ка, предлагаем эту перу и забирай тапочку". But it's It's not that easy. Но оказалось не так просто. Yes, Prabhupada. So I have both hands, the monkeys like this, offering me the slipper. Обезьяна протягивает мне And тапочек, я ей I'm offering протягиваю the monkeys, сладость. and Prabhupada, and then he's biting the heel of the slipper, И он жует задник этой тапочки. and he goes, and he rips it. И вот он разрывает его. And Prabhupada looks and said, ah, now he's ruined it, never mind. И Прабхупада говорит: "Ну все кончено, он уже порвал, Бог с ним". So then Prabhupada walked into the room. Прабхупада заходит в комнату. So I'm still outside. Я все еще на улице. And I walk away a little bit. Я немного отхожу. So after Prabhupada walks in his room, I walk away. The monkey put the slipper down. И как только Прабхупада уходит, и я отхожу, обезьяна бросает тапочку. He couldn't eat it, Она не смогла ее съесть. and we didn't give him. We had plenty of food from us, so he just put it down. Мы ее уже накормили, поэтому она выбросила тапочку. But he was a very smart monkey, Но очень умная обезьяна. because he left it hanging over the edge, Она ее не просто бросила, она оставила ее на этом. so you could see it. Оставила You could see it. на карнизе, так что он свисал, но не падал. Чтобы она была в поле ее зрения. Because he wasn't finished. Потому что еще игра не закончилась. But I didn't know that. Но я этого не знал. And just then, one little god brother, he was 10 years old, И тут заходит один наш духовный брат, ему было 10 лет. one of Shilabadi's sons. Один из сыновей He Шилавати. had 2 sons, Garish and Birbhadra were their names. У нее было 2 сына, Гириш и Вирабхадра. So they were like the oldest young boys in the movement. Были самые взрослые мальчишки в нашем движении.
So when I saw him walking, I said, Grish, help me. И я говорю: Гириш, помоги мне. I said, go up on the roof and get that slipper. Залезай на крышу и забери этот тапочек. Yes, okay, Shruta. Он говорит: ладно, что-то. So there's always stairs going up to the roof. He walks up the stairs, goes to the back, and walks to the front of the roof. Он идет по ступенькам, поднимается на крышу, идет к тому месту, где свисает тапочек. And he grabs the slipper. Хватает тапочек. Whole army of monkeys И are тут there. целая армия обезьян окружает его. Growling and rowing, you know. It was very Рычат. dangerous. And he's screaming, Shrutakirti, help! Shrutakirti, help! Help! Помогите, помогите, Шрилы, кричит он. So I had Prabhupada's cane, so I threw the cane up. А у меня была палка Прабхупады, я швыряю палку. So then with the cane, he just nailed this person. И этой палкой он отбился от этих обезьян. So then he gave me the slipper. Передает мне тапочек. So I looked at it. Now there's that little ripped piece, separate piece. А я смотрю на него, там, да, откушен кусочек. And I go into Prabhupada's room. Захожу в комнату Прабхупады. And I said, Prabhupada, I got your slippers. Я говорю: Прабхупада, я получил ваш тапочек. And he looks, he said, oh, very good. Он смеется, говорит: да, здорово. And he looks at it. Now there's all these little bite Смотрит, marks. там все покусано. This place is missing, it's off. Тут откушено, там покусано. He said, can you fix it? He said, think you can glue it? Он говорит: ты приклеить сможешь эту часть недостающую? I said, yes, Я Prabhupada. говорю: да, Прабхупада. He said, okay. He said, fix it, he said, and put it back. Хорошо, да, приклей, сказал он. So he continued to wear those slippers И он продолжал носить эти тапочки. for a month. Еще месяц. I never even thought of asking someone to buy Prabhupada a new pair of walking slippers. И я даже не подумал о том, что кто-то может купить новую пару этих тапочек Прабхупаде. I could have had 100 pair in hours. Если бы я объявил это, наверное, 100 пар было через несколько минут. But Prabhupada was so detached himself, I didn't feel any urgency either. Но Шрила Прабхупада был таким отреченным, что я не чувствовал никакой чрезвычайной ситуации. I told you yesterday, Prabhupada did not like to waste Krishna's energy. Шрила Прабхупада очень не любил тратить энергию Кришны, как я уже вчера вам говорил. So he wore them the rest of the time in Vrindavan for a few weeks. И вот еще несколько недель он носил эти тапочки. And then we went to Hyderabad. Мы поехали в Хайдарабад. We stayed at a life member's house. Остановились в доме почетного члена. His name was Mr. Pitti, Мистер Питти. Vinayalal Pitti. He had a palace. Это был просто дворец. At the time, he was one of the wealthiest men in Hyderabad. Он был одним из самых богатых людей Хайдарабада. He had 20 garages with cars in each garage, American cars, German cars. У него было 20 гаражей, в каждом по автомобилю. Там немецкие машины, американские машины. So when we arrived, Mr. Pitti said to me, does Prabhupada need anything? Когда мы приехали к нему, мистер Питти спросил: Прабхупаде что-то нужно? And it finally hit me. I said, yes, he needs a pair of slippers. И тут меня осенило, я говорю: да, Прабхупаде нужны новые тапочки. This was weeks later. Это уже столько недель спустя. Oh, no problem, he said. Он сказал: нет проблем. He sent his servant into town, Послал своих слуг в comes город. back an hour later with these very fancy chappals, leather chappals. И через час они возвращаются с дорогими кожаными тапочками. Prabhupada said, I can't wear these. He said, they're leather. Шрила Прабхупада сказал: я этого носить не могу, это кожа. And they gave it back. He said, then they bought some non-leather. So finally, Prabhupada had a new pair of sandals. Я вернул ему обратно, они потом купили уже не кожаные тапочки, и Прабхупада получил новые тапочки. See, this is the devotee. Таков преданный. We see Prabhupada, founder Acharya of ISKCON, thousands of people bowing at his feet, hundreds of thousands, now millions of people. Основатель Ачарьи, перед которым в то время склонялись тысячи людей, сейчас уже миллионы людей. But he had no interest in anything outside of Krishna. Didn't care. Его не интересовало ничего, что не могло послужить Кришне. Those sandals, they're in Alachua at a devotee's home.
А вот эти старые тапочки, они до сих пор находятся в доме одного преданного Валачева. Very special. Very Очень special shoes. особые тапочки. Yes. Мы видим удивительный дух самопожертвования для проповеди во времена, когда Шрила Прабхупада был на планете. Сейчас немножечко время меняется, и я хочу спросить, как сейчас нам культивировать этот дух самопожертвования ради проповеди себе? From your stories, we can feel the spirit of sacrifice in the 70s when Srila Prabhupada was present. Can we, how we can do it now, because time changed, and how we can practice this sacrifice? Prabhupada would say, just do it. Шрила Прабхупада говорил, просто делайте это. Look at Dinabandhu, the last 35 years, taking people on parikram every day. Посмотрите на Динабандху Прабху, 35 лет он водит людей на парикрамы здесь. After Kartik here, I'm going to spend the month of December in Mauritius. После Картики я в декабре отправлюсь на Маврикий. Going to spend the month of January in South Africa, going to 5-6 temples. Потом я проведу январь месяц в Южной Африке, буду посещать 5 или 6 храмов. First 2 weeks of February, I'm going to Nairobi. Первые 2 недели февраля я буду в Найроби. Then I'm going to go to Mayapur for a few weeks. Потом на пару недель в Майяпур. Then I'll come back here for Guru Purnima. Потом на Гуру Пурниму я вернусь сюда. Now we're arranging a tour of Russia for the month of May. И в мае месяце у меня сейчас уже идет организация поездки по России. So, no, my point is, if you want to do something, you do it. You just have to do it. Смысл в том, что если вы хотите чем-то жертвовать, то делайте это. Right here, wherever you are, right here in Vrindavan. You can distribute books, you can cook for the deities, you can make garlands. We can do anything to be absorbed 24 hours a day. Прямо здесь, во Вриндаване, вы можете это делать. Можно делать гирлянды, можно распространять книги, можно делать столько служения. Told you, the first day I was Prabhupada's servant. Я уже вам рассказывал про мой первый день, когда я стал слугой Прабхупады. Maybe first few days. Первые несколько дней. So we go on the morning walk. Мы пошли на утреннюю прогулку. So the morning walk, everyone who was on the walk wanted to talk to Prabhupada. И каждый, кто был на утренней прогулке, хотел поговорить с Прабхупадой. Because out of the thousands of disciples he had, there weren't that many that actually had personal conversation with him. Потому что из 1000 учеников, которые были у Прабхупады, только некоторые имели личные беседы с Прабхупадой. So the morning walk was the opportunity. Anyone on the walk may be able to speak with Prabhupada, ask him a question, give him an answer. Поэтому утренняя прогулка это была потрясающая возможность. Вероятно, у каждого могла появиться возможность лично задать вопрос Прабхупаде, пообщаться с ним. So there was a young brahmachari on this morning walk. На этой утренней прогулке был молодой брамачари. And I could see he really wanted to ask Prabhupada a И question. я видел, что он очень хочет задать вопрос Прабхупаде. But it wasn't always convenient to do. Но не всегда была удобная обстановка для этого. Sometimes it was clear Prabhupada wasn't interested in having discussions. Иногда было очевидно, что на этой прогулке Прабхупада не настроен беседовать. It was very important for the disciple to know the mood of the spiritual master. Очень важно для ученика понимать настроение духовного учителя. Prabhupada would say that sometimes, that a spiritual master is not a plaything, he's not your toy. Шрила Прабхупада часто говорил, что духовный учитель это не игрушка для вас. Answer your questions, solve your problems. That's not the business of spiritual master. Что вот он должен отвечать на ваши вопросы, решать ваши проблемы. Не в этом дело духовного учителя. Anyway, he was afraid to ask the question, so he didn't the whole walk. И вот прошла уже почти вся прогулка, он так и не решился задать свой вопрос. So then we walk back to the car. И вот мы уже идем к машине, Open the door of the car.
Открываем дверь в машину, the back seat. заднее сиденье. Prabhupada sits down. Шрила Прабхупада присаживается. The boy's standing there by the car, like this. И юноша стоит вот так, со сложенными ладонями прямо перед машиной. He sees it's his last chance to talk to Prabhupada. Он понимает, это мой последний шанс лично поговорить с Прабхупадой. Maybe in his whole life, he may never be on another walk, may never see him again. Может быть, это последний шанс за всю эту жизнь, потому что кто знает, удастся ли снова пойти с ним на So прогулку. finally, Prabhupada, how do I become Krishna conscious? И он наконец-то решается: Прабхупада, как мне стать сознающим Кришну? So this is the question he asks. Это вот вопрос, который он задал. Prabhupada's given us dozens of books answering this question. Шрила Прабхупада дал нам дюжины книг, которые отвечают на этот вопрос. But he wanted to ask Prabhupada, he wanted to communicate, associate. Но он хотел задать личный вопрос Прабхупаде, пообщаться с ним. But now Prabhupada's sitting in the car. Но сейчас Прабхупада уже сидит в машине. And he looks at him. Он смотрит на него. He says one word. One word. И он ответил только одним словом. And then he turns, looks straight ahead. И потом уже посмотрел вперед. Which to me meant he was done, so I closed the door. И для меня это означало, что ответ закончен, я закрыл дверь. I went, got on the other side, and Prabhupada drove off. Сел с другой стороны, и мы поехали. So in that moment, Prabhupada told him how to become Krishna conscious. One word. В этой беседе Шрила Прабхупада ответил на вопрос, как стать сознающим Кришну, одним словом. How? Chant. Chant what? Maya, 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 Maya. That's a good answer. That's what everyone would say. No, Prabhupada was but always knew the perfect thing to say, the perfect thing to Шрила do. Прабхупада мог совершенным образом ответить на любой вопрос. No, not chant. Нет, он не говорил Not повторяй, Krishna. не Кришна. It's actually, any other? Еще есть предположение. Desire. Желание, да. That's how we do everything. We desire. Ну, так мы всего достигаем, если мы желаем. If you want to be like the devotees in the 70s, be like them. Если хотите быть такими преданными, как в 70-е, то будьте ими. Go find a city where there isn't a temple, sit there and start chanting Hare Krishna. That's all. Найдите любое место, где есть храм, приходите и пойте там Харе Кришна. Prabhupada said to open a temple, one person required. Шрила Прабхупада говорил, чтобы открыть храм, нужен один человек. How is that possible? Как это возможно? Because Krishna is doing everything. Потому что Кришна все делает. We're desiring. Если у нас есть желание, That's all we do. это все, что нам нужно делать. We have millions of desires. У нас миллионы желаний. We have desires in our heart. We don't even know what they are yet. They haven't even come out. Некоторые желания еще даже не проявились, мы о них еще не знаем. We say, man proposes, God disposes. Поэтому мы говорим, что человек предполагает, а Бог располагает. That means he's fulfilling our desires. Man proposes, God disposes. Он исполняет наши желания. Everything comes out of our desire. Все исходит из желания. So somehow, and the more you do, the more it comes. The more service you do, the more service comes to you. Чем больше вы делаете служения, тем больше служения вам будет приходить. It's like now I'm giving this class, went to the morning program, 7 o'clock this evening, I'm helping security get 7,000 people through the temple in an hour and a half without burning each other. There's so many things to do anywhere for Krishna. Например, вот сейчас вечером в храме 7 тысяч человек приходят, чтобы предложить ветерки. Это нужно все как-то отрегулировать, чтобы они друг друга не сожгли. То есть очень много служения, просто нужно желание. So it just happened. No, I did it one day and now it happens. That's the way the nature of service. It's always,
You start doing something, that's your service. И такова природа служения. Если вы начали уже что-то делать, это ваше служение. Do you understand? Понимаете? Everyone is welcome to work 24 hours a day for Krishna. And he'll give you facility. He'll give you all facility. Добро пожаловать каждому на 24-часовое служение. Вы получите все возможности. We have to make that the number one desire. Вот это желание мы должны сделать самым большим. Krishna, he's not easy. Кришна непростой. He doesn't give himself very easily. He'll give you everything. Он не отдает себя так просто. Он может дать вам что угодно. If you want lots of money, he can give you anything, but he's not going to give you himself. Если хотите много денег, он даст вам много денег, но он не даст вам себя. If we have other desires, Если у нас другие желания. that's Krishna. Таков Кришна. Yes. Я хотел задать вот уточняющий вопрос. А часто бывает, что мы жертвуем ради Кришны, но это не нашему уровню соответствует, мы как бы себя насилуем, и происходит срыва. И как обрести вот этот правильный баланс по жизни? Sometimes we are trying to sacrifice in the service of Krishna, but we are feeling that it's not our level and we become fried out. So how we can understand this level? Good question. Хороший вопрос. There's a word Prabhupada uses. Есть слово, которое Шрила Прабхупада использует. He uses a phrase, we practice Krishna consciousness according to our capacity. Шрила Прабхупада говорит, мы должны практиковать сознание Кришны в соответствии с своими способностями. So that's what you're saying. You have to understand what you can do without having a breakdown, without falling down, how far you can push. Вы должны для себя лично понять, вот что вы можете делать, до какого предела идти, чтобы не свалиться. See, and Prabhupada made it very simple. He didn't ask for a lot. Шрила Прабхупада сделал все очень простым, он не так много просил. Just said, chant your rounds, follow the principles, and you engage in service according to your capacity. Он говорил, повторяйте Харе Кришна, следуйте 4 регулирующим принципам и занимайтесь служением в соответствии с вашими способностями. So it's practical philosophy. Это очень практичная You философия. have one celibate, you're brahmachari. He said, if you can't be celibate, then find yourself a nice devotee wife, a nice devotee husband, and be grahasta. Everything Шрила is Прабхупада practical. говорил, если вы можете оставаться брамачари, оставайтесь. Если нет, найдите себе хорошую жену или хорошего мужа и создайте семью. И практикуйте сознание Кришны в семье. Все очень практично. Yes. Hare Krishna. Такой вопрос. Скажите, пожалуйста, а вот тот в комнатах Прабхупады, тот пол, который сейчас есть, это тот же самый, что и тогда был, или это все поменялось? In Prabhupada's rooms here, the floor is same as it was in the 70s, or they changed everything? Я имею в виду в храме Радха Дамодара. Oh, he is asking about Radha Damodar temple. Which temple? Radha Damodar, Radha Damodar temple. the floor. In the temples also. In the rooms. Prabhupada's rooms. Prabhupada's rooms, they changed it recently. Недавно поменяли, да. Yeah. Some people have some of the, I don't know why they changed it either. Не знаю, зачем они там все поменяли. Like I said, whole Radha Damodar temple is very sad when I see Radha Damodar temple. Я всегда расстраиваюсь, когда вижу храм Радха Дамодара. His rooms here are very much Здесь вот его like when комнаты Prabhupada was here. очень хорошо сохранились, так как они были во времена Прабхупады. One thing I like these rooms very much because I can see everything's just like when Prabhupada was there. Мне так нравится туда заходить, я вижу все, вот как во времена Прабхупады. They changed the curtains a couple of years ago, Пару лет назад только занавески поменяли. but yeah, so that's important as well, to try to preserve. Очень важно сохранять. Any ladies? Or the ladies Женщины, shy? какие-то вопросы есть? How we can get this desire? Association.
Общение. The best way. Association with those that have the desire. Общение с теми, у кого есть желание. I mean, and of course, read. Prabhupada always says read the books, but to get that enthusiasm, I find association is essential. Что Прабхупада также всегда говорил, читайте мои книги. Но общение очень важно. And just like here in Vrindavan, to get up for Mongol Arti here is not difficult because there's so much noise at 4 o'clock in the morning. You just get up. Get up, you go to Mongol Arti like everyone else. Как здесь во Вриндаване совсем несложно встать до 4 часов, потому что столько шума, что вы уже встаете. So we put ourselves in this situation, you just get carried, and we get carried along. Поэтому мы должны поместить себя в такую ситуацию, где мы уже будем по течению плыть. I mean, I feel that way here at the temple. Здесь в храме я вот так себя чувствую. Temple president will chastise me if I don't go to the program. Президент храма ругает меня, если я не прихожу на программу. That's voluntarily accepting some austerity, some inconvenience. Добровольное принятие каких-то неудобств, какой-то аскезы. We know the benefit of being here for the month of Kartik. И какое же благо мы получаем, находясь здесь в месяц Картик? See, but what to do? Prabhupada, he made it simple. Но Шрила Прабхупада сделал все очень простым. He didn't ask us to do Nirjala Ekadasis. Он не требовал от нас соблюдать нирджала и кадыши без воды. He didn't ask us to do any special fasting during Kartik. Он не требовал с нас во время картики какие-то особые посты соблюдать. People take these activities on. That's their business. Если кто-то это делает, это их дело. But it has to be in addition to what Prabhupada wants us to do. Но это должно быть вдобавок к тому, что нас просил Шрила Прабхупада. He just wants us to give Krishna to everyone. Он просто хотел, чтобы мы давали Кришну каждому. What do you think is more pleasing to Krishna, that we're eating some khichdi off the floor, or we're giving Krishna to some innocent souls? Как вы думаете, что больше порадует Кришну, если мы будем есть кичери с пола, не касаясь руками, или если мы кому-то дадим Кришну? What are our priorities? Какой у нас приоритет? Our own, or saving ourselves, or saving everyone? Спасение самого себя или спасение всех остальных? The easiest way to save yourself is by saving everyone else. Самый легкий способ спасти себя — спасать других. Not eating khichdi off the floor once a day. That's not going to guarantee you anything. Если вы будете с пола кушать кичери один раз в день, это не гарантирует вам ничего. If you want to do it, fine. Если хотите это делать, делайте. But Prabhupada said, my disciples, they want to follow so many rules and regulations. Шрила Прабхупада говорил, мои ученики хотят следовать стольким правилам и предписаниям. He said, but they don't want to chant 16 rounds and follow the principles. Но они не хотят повторять 16 кругов и следовать 4 регулирующим принципам. That's internal. Это внутренняя проблема. No one knows you're doing that right. I don't know. You change your rounds, you don't. Who knows? Никто же не знает, повторяете вы свои круги или нет. Yeah, but you can make a show. I haven't shaved for a month, 4 months. Но вы можете устроить целое представление. Я вот уже месяц не бреюсь. You can tell others I'm eating off the floor, I'm doing this, I'm doing this. Могу всем рассказать, я вот с пола ем один раз в день, вот это делаю, то делаю. They would say that to Prabhupada. Они это Прабхупаде рассказывали. They do something practical. Шрила Прабхупада им отвечал, сделайте что-то практичное. So that's, we just need to do things practical. Должны делать то, что практично. You would even say, not that we want to overwork. He said, we don't work so hard. И не то, что мы должны сильно перетруждаться, мы обычно не сильно перетруждаемся. Well, whatever we do is for Krishna. Но все, что мы делаем, нужно делать для Кришны. Hare Krishna. Что важнее для преданного? Что важнее для преданного, посещать лекции или обходить Гавардхан ежедневно в ночное время? Особенно для маташ. What is more important? To circumambulate Govardhan at night, every night, or to come to the classes? Especially for classes. Especially for Mataji, she's asking.
Да, лучше приходить на especially лекции. my classes. Особенно на мои лекции. You can circulate Govardhan Radha temple in 10 minutes. Вы можете обойти Говардхан в храме Радха-Дамодары за 10 минут. Govardhan's footprint is there. Там уже есть отпечаток стопы Кришны. Prabhupada said 3 times around. It's the same as going around Govardhan. Шрила Прабхупада говорил, что достаточно 3 раза обойти, это как Говардхан Парикрама. 10 minutes. За 10 минут. 20 rupees on a rickshaw. И 20 рублей потратить на рикшу. And you did Govardhan. И вы уже провели Говардхан Парикрама. He said you take Jamuna Ganga on the head, 3 drops on your head, same as bathing in the Ganga. Шрила Прабхупада говорил, если вы берете 3 капли воды из Ямуны, из Ганги, это то же самое, что вы там омылись. So he made it all easy. Он сделал все очень простым. He said hearing. Он очень подчеркивал We come to слушание. Vrindavan to hear, Мы приезжаем во Вриндаван, чтобы слушать, not as tourists. а не как туристы. He said even you go to other places, it's to hear when you go there. You have to hear from saintly persons. Шрила Прабхупада говорил, даже если вы идете в другие места, это нужно делать для того, чтобы там слушать святых людей. That's the purpose for going to a holy place, is to hear from a saintly person. Такова цель посещения святых мест, слушать святых людей, Just buy souvenirs. а не для того, чтобы купить какие-то сувениры на память. It's getting late. Уже поздно. Yes, we should stop. Does that answer your question? Отвечает на ваш вопрос? Do you go to class, Mataji? На лекцию придете еще? Но я на Говардхан не хожу, мне не хватает сил. She's not going to У меня Govardhan. дороже лекция. And I told you, I hardly get out of the temple here. It's so difficult to leave this place. Он говорит, мне очень сложно выйти за пределы Кришна-Баларам Мандира. Так мне нравится это место. Okay, one more. Quick. Последний вопрос на сегодня. Yes. Hare Вайшнав очень личностный, никогда не равнодушен к другим, особо не преданным. Не могли бы рассказать о тех качествах Шрилы Прабхупады, о том, который подчеркнул Шрилы Прабхупады этих качеств, о тех вещах, которые подчеркнул Шрилы Прабхупады этих качеств, личностных отношений. Can you tell something about how Srila Prabhupada was personally taking care of different devotees? We'll save that for tomorrow, and then we're going to need time. Это объемная тема, поэтому мы ее расскажем завтра. So Yadabar Prabhu is here. Ядубара Прабху здесь. The film, is that you have the movie? Anything else you have? У вас фильм с собой? Еще что-то есть? So he has DVD, right? У него есть It's диски a Hare Krishna movie. He has available. DVD с фильмом Хари Кришна. Comes in all languages, right? Yeah, there's a Russian dub and also a Russian subtitle. Он доступен на разных языках, Dubbed and subtitled. в том числе с русскими субтитрами. 17 languages. Пока он на 3 языках. And how much is it? 250. 250 И стоит rupees. всего 250 рублей. A bargain. Торговаться можно? So you can approach Yadabar there. В общем, подходите к Ядубаре Прабху. Everyone else, hope to see you tomorrow night. Надеюсь, что встретимся завтра вечером. Большое спасибо. Hare Krishna. Thank you very, very much for being here. Большое Шрила спасибо. Прабхупад ки джай. Hare Krishna. Е.М.Шрутакирти Прабху ки.